Дорогие друзья, всем доброго утра, доброго раннего утра. Я хочу вам подарить еще один ритуал. Я решила норму по ритуалам выполнить уже сегодня и перейти уже к лекциям. Некоторое время, пока вы все это запишете, возьмете себе на заметку. Была бы моя воля, я сутками бы снимала и дарила их. Но я понимаю, что нужно и самой сил набраться, и вам нужно это все переварить и записывать. Поскольку ведьма неисчерпаема, как Вселенная, у меня в запасе столько для стольких еще ситуаций, что я вот никак не могу насытиться этой вот жаждой подарить, отдать этот источник неиссякаемый. И так много из моих архивов нужно вам отдать, так много для сегодняшнего дня нужно вам подарить, чтобы вы пережили эти все непростые дни для нашей цивилизации. Ой, мне кажется, что меня в этот мир привели вот именно для этого века. Ей-богу, мне уже так начинает казаться, уже просто другого объяснения у меня нет. В моей жизни столько раз смерть стучалась в двери и уходила ни с чем. И как мой брат сказал, у богов на тебя свои планы. Теперь я понимаю, какие планы. Вот это огромное количество людей сейчас просто зависит от моих работ, и это правда. И если у них будет благополучие, помощь, если их жизнь будет меняться, это именно благодаря моим трудам. Вот, понимая это, я не могу отдохнуть. Мне нужно много еще отдать, еще подарить. Но в какую-то минуту надо тормознуть и все-таки на некоторое время остановиться и уделить внимание лекциям, которые немаловажны. Теоретическая часть в магии не менее важна, чем ритуальная. Итак, знаете такое выражение «сказка ложь, да в ней намек, добрым молодцам урок». Это не просто так сказано. Каждая сказка имеет свою почву, свою основу. Каждая сказка, она не просто так была создана. Каждый персонаж сказок существовал и имел место быть, поверьте мне. Например, тот же Алёша Попович, Добрыня Никитич. Это все реальные люди. Знаете, кто был Добрыня Никитич? Добрыня Никитич был дядей Владимира Крестителя, братом его матери Малуши, ключницы Малуши, которую забрала к себе из племени древлян Ольга. Ольга же уничтожила древлян, сожгла, по-моему, Коростоль, если я не ошибаюсь. Отомстила за смерть Игоря. И забрала много пленных, и среди них была маленькая девочка Малуша. Говорят, что она была сестрой князя Мала. Это доподлинно неизвестно, но она была древлянкой. И не каждый доверишь свои ключи, да, свои интимные тайны. Вот Малуша заслужила любовь, доверие княгини Ольги. Но так получилось, что Святослав влюбился и тайно имел с ней связь, она забеременела. И когда Ольга об этом узнала, разозлилась и сослала ее подальше от дворца. Но потом приняла внука, естественно. Но пока Святослав был в походе,
после смерти Ольги правили страной Малуша и ее брат Добрыня Никитич. Вот так вот. Дядюшка Добрыня. Реальный персонаж. Так вот, сейчас я хочу подарить вам ритуал. И очень важный в нашей жизни, когда мы не знаем, как быть. Как распутать узелок. Да? Как распутать какую-то ситуацию нерешаемую. Что делать, что сказать, куда пойти и так далее. Нам нужна сила, которая нас направит. Направит и покажет правильное направление, после чего мы просто решим свои проблемы. И эта сила-путеводитель придет к вам. И звали ее Василиса. Василиса Премудрая. Она тоже реальный персонаж. Говорят, что это царевна Василиса, одна из дочерей Всеволода Великого, которая была очень мудра, решала споры, и отец ей настолько доверял, что разрешал решение определенных споров, земельных и прочее. То есть, по сути, она управляла его угодьями в отсутствие отца, когда он был в походе или где-либо еще. Василисушка. Имя Василиса означает царственное, от слова Василевс или Василий, что тоже означает царственное. Царственный, греческое имя. И после того, как ее не стало, ведьмы начали просить ее душу о помощи. И эта традиция была на Руси. Правда, не очень распространенная, не очень известная, но она была. Я об этом прочитала на 3-м курсе, когда мы изучали этнотипы русских сказок, когда мы изучали корень русских сказок и так далее, персонажи русских сказок, откуда кто взят. И тогда там было сказано, что даже к ее душе обращались, какие-то там заговоры читали с ее именем для того, чтобы решить какие-то нерешаемые вопросы. Мол, Василиса Премудрая как при жизни помогала людям, так и после смерти приходит, помогает распутывать нерешаемые ситуации. И вот я подумала, а почему бы не дать людям подобный ритуал? Попросить ее душу помочь в той или иной ситуации. А когда она поможет, оставить ей мед на подоконнике и кусочек чего-нибудь такого, сдобного, сладкого. Можно там пирог с яблоками, тортик. Души, они питаются молекулами еды, ароматом еды. А на утро это все выкинуть и благодарить ее своими словами. Но то, что она вас поведет по правильному пути, и даже то, что вы скажете в этот момент, поговорите, там позвоните кому-нибудь, что-то там выскажете и так далее, это все будет во благо вам. То есть некая сила придет и будет сопровождать вас и подсознательно вести, пока вы не решите эту проблему. А потом поблагодарить ее своими словами и сладким угощением. Итак, начнем. Читать нужно 3 раза, после чего очень быстро все разрешится. Например, какая ситуация? Может, вам нужен кредит для чего-то, да? Может, вы хотите что-то купить, вам не хватает, вам очень надо. Начитайте, и вам попадется тот самый банк, где вам не откажут. Или вы найдете выход совсем другой, может быть, вас устроит. Или, может быть, вы решаете какой-то вопрос и не знаете, как правильно решить.
Может, вы хотите там, ну, что угодно. Может, вы хотите определиться, какую машину купить, где это купить получше и поменьше, чтобы и решить ситуацию так, что машина, которая намного дороже стоит, вам продадут намного дешевле и прочее. Разрешить нерешаемую ситуацию или трудно решаемую ситуацию. Итак, начнем. О, премудрая Василисушка, ты в лесу сидела, язык птиц слушала, с волками говорила, с лесными братьями песни напевала. Ты мастерица, искусница, мудрая Василисушка, князей мирила, государством правила, запутанные дела распутывала, тайны мироздания постигала. Прошу тебя и заклинаю, зову тебя и призываю. Приди ко мне на подмогу, укажи мне верную дорогу, распутай клубок. Помоги дела мои разрешить и все исправить. 3 раза прошу, 3 раза тебя призываю и твою помощь получаю. Заклинаю, заклинаю, заклинаю. О, премудрая Василисушка, ты в лесу сидела, язык птиц слушала, с волками говорила, с лесными братьями песни напевала. Ты мастерица, искусница, мудрая Василисушка. Князей мирила, государством правила, запутанные дела распутывала, тайны мироздания постигала. Прошу тебя и заклинаю, зову тебя и призываю. Приди ко мне на подмогу, укажи мне верную дорогу, распутай клубок, помоги дела мои разрешить и все исправить. 3 раза прошу, 3 раза тебя призываю и твою помощь получаю. Заклинаю, заклинаю, заклинаю. О, премудрая Василисушка, ты в лесу сидела, язык птиц слушала, с волками говорила, с лесными братьями песни напевала. Ты мастерица, искусница, мудрая Василисушка. Князей мирила, государством правила, запутанные дела распутывала, тайны мироздания постигала. Прошу тебя и заклинаю, зову тебя и призываю. Приди ко мне на подмогу, укажи мне верную дорогу, распутай клубок, помоги дела мои разрешить и все исправить. 3 раза прошу, 3 раза тебя призываю и твою помощь получаю. Заклинаю, заклинаю, заклинаю. Можете читать где угодно, сидя в машине, сидя в комнате, можете в полголоса, можете шепотом. Души именно ушедших, мудрых, древних, великих людей, они слышат по-всякому. Это у духов есть определенный закон, на определенных частотах слушать или так, или сяк, или громко, или низко. А души ушедшие, они слышат, как бы вы ни произносили. И ваша ситуация сразу разрешится. Ну, например, пришла к вам свекровь, сидит внизу и начинает пудрить всем мозги. Вам надо вот так делать, вот так надо, вон там Петрович вот так сделал, вот вы тоже посмотрите, так постройте, а тебе это не нужно, у тебя с мужем совершенно иные планы. Ты поднимаешься наверх и начинаешь читать. Ну, например, в ванной. Ваша свекровь, которая уже почти убедила своего сына, с ужасом понимает, что сын резко сказал: нет, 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 все. Я подумал, нет, все-таки это не пойдет. Не хочу я. Мы уже решили, так и сделаем. И как бы она там не умоляла, не просила, не уговаривала, ее слово не пройдет. Все решится в вашу пользу. Вот так вот. Ну, когда вас спросят насчет колдовства, свекровь, там, мол, что-то читаешь, что-то, сразу делаете удивленное лицо. Не, лучше обиженное лицо. Да ты что, мама, вы что, охренели, что ли, мама? Да я, чтобы я читала, да никогда в жизни. Я? Ой, да я вообще не верю в это все. И так потихонечку пошли, свечу зажгли и дальше читаем. Вот так и надо жить. По-умному. Как говорится, думай головой, а не другими местами. Всем удачи!